Welcome, my dearly beloved brothers and sisters, sons and daughters, to another episode of The Two Witnesses. Приветствую вас, братья, сестры и сыновья, дочери, для нового эпизода этого передачи «Две свидетели». We are gathered together to study an exciting end time event. Мы собрались сюда, чтобы изучать очень главную тему «Две свидетели». This is one of the last witness that the whole world will see before the coming of the Lord Jesus Christ. Это один из последних свидетелей, который будет смотреть весь мир перед тем, Господь Иисус придет. Let's see a little recap of last week's program. Давайте посмотрим чуть-чуть, который был прошлой неделе. That everything is made ready for the construction of the temple. Когда мы смотрим это все, мы увидим, что все готово для построения храма. And you may ask me a question now. Вы можете задать мне вопрос сейчас. Since everything's ready, why are they not building? Если все готово, почему не построят? Two reasons. Два причины. Number one, politics. Во-первых, это политика. If the Jewish people will construct the third temple on the Temple Mount, Если в Храмской горе евреи построят третий храм, the Muslim world will take up arms to fight against Israel. мусульманские нации будут воевать против Израиля. And reason number two И вторая причина is the timing of God. – это время Бога. Times and seasons are in the hands of God. Время и сезоны в руке Бога. When His time comes and when He wills, Когда наступит Его время и когда Он захочет, the kings of this earth will unanimously give assent and consent for the Jewish people to construct the temple. цари земли, они будут дать указ, и они будут поддерживать, когда эти евреи будут построить храм. When that is done, Когда это сделано, very shortly the two witnesses will appear. очень скоро это две свидетели будут явиться. And shortly, every end time events you read in the book of Revelation will all begin to come to pass one by one by one. И все события последних дней, которые написаны в Откровении, будут случиться очень быстро, одну за другой. So when the two witnesses appear in the world, Когда появятся две свидетели, and more particularly they will appear in the nation of Israel, и когда они будут появиться в Израиле, what will be their works like? как будет их работа, служение? Firstly, the Holy Bible tells us Во-первых, Святая Библия говорит нам, that their ministry, very particularly a prophetic ministry, will last for 3.5 years. их служение, очень четко на пророческое служение, это будет длиться 3,5 года. So let's look at a few scriptures now. Давайте посмотрим несколько местописаний. Revelation chapter 11 verse 3. Откровение 11:3. And I will give power to my two witnesses, and they will prophesy 1,260 days clothed in sackcloth. «И дам дум свидетелям моим, и они будут пророчествовать 1260 дней, будучи облечены во ветряши». This one scripture tells us a lot about the ministry of the two witnesses. Это один местописание указывает много о это служение две свидетелей. Firstly, it tells us that God will give them power, Во-первых, это указывает, что Бог дает им силу. which means they are not just simply going to preach the gospel. Это значит, что они не просто пойдут туда, чтобы проповедовать Евангелие. It will be in demonstration of the power of God, confirming the resurrection of the Lord Jesus Christ. Это будет демонстрирование силы Бога, который воскрес Господа Иисуса Христа. Secondly, is the duration of their ministry. Во-вторых, это длительность их служения. And thirdly, is how they are dressed. И третье, как они одеты. You know, we need to pay attention that particular point.
Знаете, нам нужно обратить внимание на этот пункт. Now, before we go to that point, Перед тем мы пойдем на этот пункт. and the fourth thing about their ministry is Четвертая вещь о их служении. what kind of ministry will they do? Какова вид служения они будут служить? Whether is it apostolic ministry, Если это апостольские служения, whether it is prophetic ministry, если это пророческие служения, whether it's evangelistic ministry, или это евангельские служения, whether it's teaching ministry, если это учение служения, or whether it's pastoral ministry. если это пасторские служения. This one single scripture gives us all this information. Это один место Писания дает нам все этой информации. This one scripture gives no room for doubt concerning the entirety of their ministry. Это один место Писания не дает нам сомнения, как они будут вести их служение. I want you to focus on one particular phrase in the scripture now. Я хочу, чтобы вы обратили внимание на одну фразу. Here it says they were clothed in sackcloth. Здесь написано, они облечены во вретище. During this lockdown period, because of the pandemic of the COVID-19 coronavirus, Во время карантина, в течение этого пандемии коронавируса, there appeared a young man in the United States dressed in a sackcloth and going around preaching. в Америке появился молодой человек, который одевал саквояжи и пророчествовал, проповедовал на улицах в Америке. To many people, he seemed like a humorous clown. И для многих он выглядел как клоун. I personally saw the video on YouTube. Я сам посмотрел этот клип в Ютубе. And the young man said with all sincerity that God told him to dress in a sackcloth and go and preach repentance in the cities of America. И этот молодой человек, он делал, как Бог сказал ему, идти, одевать это саквояжи, и идти и пророчествовать на улицах, проповедовать. So the two witnesses, the scripture says, will be clothed in sackcloth. Это две свидетели, они будут одеты во вретище, так написано в Библии. Does it mean that they will be literally dressed in sackcloth? Если это буквально имеет в виду, если они будут одеты в вретище, The answer can be yes or no. ответ может быть да или нет. If it means yes, Если это да, then we don't need to explore this any further затем нам не нужно это изучать больше. because they'll be dressed in cloth made of sack. Поэтому они будут одеты и это саквояжи. I'm sure you know how a sackcloth looks like. Я уверен, что вы знаете, как выглядит саквояжи. It's made from jute Это зеленая джута. and it's very, very unpleasant and very rough on the skin. Это очень неудобно носить на теле, коже. If they are not wearing sackcloth, then why does the Bible says they were clothed in sackcloth? Если они не одеты в саквояжи, почему в Библии написано, что они облечены во вретище? What is the significance of the sackcloth? Какова важность имеет это вретище или саквояжи? The word sackcloth comes from the Greek word sarkos. Это саквояжи от греческого слова «шакос». S-A-K-K-O-S. S-C-K-K-O-S. It means a warm material woven from goats or camel's hair. Это значит, это теплый ткань, который сделана из волосы верблюд или баранина. I'm sure you all have seen how a goat or a camel looks like. Я уверен, что вы знаете, как выглядит баранина или верблюд. Especially a goat has got fluffy, hairy hair. Особенно у этого баранина есть очень мягкие волосы. And it is not pleasant on the skin to wear. Это неудобно нам для кожи, чтобы мы одевали это. It causes great discomfort. Это вообще неудобно. In the Old Testament days, Во время Ветхий Завет people wear a sackcloth for on two occasions. для две события народ одевали это вретище. When they are mourning, Когда они печали, or when there is a call for repentance.
или когда вызывает для покаяния. And it is a very common practice in the Old Testament where they will remove their nice clothes, put on this sackcloth, and sit in ashes and cry and repent of their sins. Это обычные вещи, обычные события в Ветхом Завете, когда народ, они раздевают их хорошие одежды и одевают в ретиши или саквояжи, и они сидят в пепле, и они рыдают, плачут у Бога для покаяния. I'm going to read a few scriptures to you right now. Я буду читать вам несколько местописаний сейчас. And I want you to turn to your Bible and follow us reading the scriptures at the same time. И я спрошу вас, вы тоже откройте вашу Библию и вы продолжайте с нами. Isaiah chapter 22 verse 12. Исайя 22:12. And in that day the Lord God of hosts called for weeping and for mourning, for baldness and for girding with sackcloth. И Господь Саваоф, призывает вас в этот день плакать и сетовать, и остричь волосы, и припоясаться в ретище. In this scripture, you find weeping and mourning connected with sackcloth. Здесь мы видим связь между плакать и сетовать в ретище. And let's read another scripture. Давайте читаем еще одно местописание. Jeremiah 6:26. Иеремия 6:26. O daughter of my people, dress in sackcloth and roll about in ashes. Make mourning as for an only son, most bitter lamentation, for the plunderer will suddenly come upon us. Дочь народа моего, опьясь себя вретищем и посыпь себя пеплом, сокращайся, как бы о смерти единственного сына, горько плачь, ибо внезапно придет на нас губитель. In this scripture, again, you find mourning connected with sackcloth. В этом месте Писания еще мы посмотрим связь между плач и вретище. Let's read another scripture in Lamentations 2:10. Давайте еще место Писания читаем от плача Иеремии 2:10. The elders of the daughter of Zion sit on the ground and keep silence. They threw dust on their heads and gird themselves with sackcloth. The virgins of Jerusalem bow their heads to the ground. Сидят на земле, возможно, старцы щеры Сионсковы, посыпали пеплем свои головы, припоясились вретищем, опустили к земле головы свои девы Иерусалимские. In this scripture also, we find the connection between mourning and sackcloth. В этом местописании также мы смотрим связь между печаль и вретищем. I'm going to read one final scripture from Matthew 11:21. Я буду читать это Евангелие от Матфея 11:21. This comes directly from the lips of the Lord Jesus Christ. Это прямо от уста Господа Иисуса Христа. Woe to you, Chorazin! Woe to you, Bethsaida! For if the mighty works which were done in you had been done in Tyre and Sidon, they would have repented long ago in sackcloth and ashes. Горе тебе, Харазин, горе тебе, Вифсайда, ибо если бы в Тире и Сидоне явлены были силы явления в вас, то давно бы они в ратисе и пепле покаялись. Now look at this wonderful scripture. Смотрите на это местописание. The Lord Jesus Christ himself gave a beautiful definition for being clothed in sackcloth. Господь Иисус Христос дал определение, для чего, как они одевают вретище. Repentance of the heart is accompanied by the humbling of oneself, by putting away pleasures and be adorned in sackcloth and sitting in ashes. Это покаяние в сердце, это провожает от смирения себя, не как смирение на телесном виде, и прийти в вретище и сидеть в пепле. This cannot be explained any further better than how the Lord Jesus
has himself explained. Лучше нам не объяснить, лучше там, как Господь Иисус Христос объяснил. And we read in Matthew chapter 3 verses 1 to 4, И мы читаем Евангелие от Матфея 3, 1-4. when the prophet John the Baptist began his ministry, Когда пророк Иоанн Креститель начал его служение, he was not only dressed in such a manner, but he also carried out that message of repentance. у него не только был одеты таким виде одежда, но он также носил слова для покаяния. The Lord Jesus Christ himself testified of John the Baptist in Matthew chapter 11 like this. Господь Иисус сам свидетельствует о Иоанне Крестителе, Евангелие от Матфея, 11 главе. The Lord Jesus said, the prophet John the Baptist was not dressed in fine clothes, Господь Иисус сказал, Иоанн Креститель не одевал на хорошем одежде, but in rough clothes like the camel's hair, но одежда была от верблюдной ткани. and brought a strong message of repentance. И принес сильные слова покаяния. In fact, when he started his ministry, Поистину, когда он начал его служение, the first words that came out of his mouth were like this: первые слова, которые изречь он, были такими. Repent, for the kingdom of heaven is at hand. Покайтесь, ибо Царство Небесное близко. Repentance was his message. Покаяние было его послание. And we read something similar like this about the prophet Elijah. Мы подобно читаем о пророке Илии. In 2 Kings chapter 1 verse 8 we read like this. В 4 царстве 1:8 мы читаем. So they answered him, a hairy man wearing a leather belt around his waist, and he said, it is Elijah the Tishbite. Они сказали ему, человек тот весь в волосах и кожаных поясом, подпоясан под чреслом своим. И сказал он, это Илья Фесвитянин. Now why does he look very hairy? Почему он выглядел волосатым? That is wearing the camel's cloth dress or the goat's cloth dress. Когда он одевал это одежды, сделано из кожаных материалов, из верблюд или баранина. And the message that the prophet Elijah preached was also repentance. Пророк Илии также проповедовал покаяние. In 1 Kings chapter 18 you will read, Третье царство 18 мы читаем. he had all the people of Israel gathered together on Mount Carmel. Он собрал все народ Израиль в горе Кармил. He looked at the king and he looked at the people and thundered like this. Он смотрел на царь и на людей, на народ, и кричал так громким голосом. How long will you jump between two opinions? Долго ли вам кромить на оба колена? If God be God, serve him. Если Господь есть Бог, последуйте Ему. If Baal be God, go and serve him. Если Вал, то последуйте Ему. Why are you compromising between two opinions? Почему вы делаете компромисс между два вида, два колена? Then he said like this, Затем он сказал так. God who answers by fire, Бог, который отвечает огнем. be it known to you, O you people of Israel, Узнайте народ Израиля. repent from worshipping Baal and serve the living God. Покайтесь от поклонения Вала и служите Бога. That was the message that the prophet Elijah brought. Это послание, которое принес Илий, пророк. That was the message that the prophet John the Baptist brought. Это послание принес Иоанн Креститель, пророк. And you will be amazed to hear this. И вы будете удивлены слышать это. When the Lord Jesus Christ began his public ministry, Когда Господь Иисус начал его публичное служение, he preached exactly the similar message. он также проповедовал таким же посланием. Repent, Покайтесь, for the kingdom of heaven is at hand. ибо Царство Небесное близко. This is the last days prophetic evangelist message. Это послание евангелисты пророческие последних дней. This is the message that the two witnesses will bring. Это послание, которое будут принести две свидетели. Their entire prophetic ministry will be a call for worldwide repentance. Их полные пророческие служения будет призывание весь народ для покаяния. Their ministry will have a global impact.
Их служение будет иметь весь мирный импакт. Because we read in Revelation chapter 11 Потому что мы читаем Откровение 11 главе, that all the people in the world of different tongues, different languages, different races were so glad when they saw the dead bodies of the two witnesses. и все народы из разных колен языков, они обрадовались, когда они увидели мертвых тела этих две свидетелей. For the whole world to see, it must be through live television telecast. Чтобы это видели весь мир, это должен быть через телевидение на прямом эфире. Or even watching on the internet through their mobile devices. Или даже через интернет, через их мобильные устройства. So it will be a worldwide call for repentance because the kingdom of God is coming soon. Это будет весь мирное призвание для покаяния, потому что Царство Бога будет прийти очень скоро. This is the message of the first of the three angels mentioned in Revelation chapter 14, verse 6 and 7. Это послание от первого ангела среди трех ангелов, которые написано Откровение 14, 6 по 7. I'm going to read the scripture to you right now. Я буду читать это местописание. Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, tribe, tongue, and people, saying with a loud voice, Fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment has come, and worship Him who made heaven and earth and the sea and the springs of water. И увидел я другого ангела, летящего посреди неба, который имел вечное Евангелие, чтобы благовествовать живущим на земле и всякому племени, и колену, и языку, и народу. И говорил он громким голосом: «Убойтесь Бога и воздайте Ему славу, ибо наступил час суда Его, и поклонитесь сотворившему небу и землю, и море, и источники вод». What does this tell us? Кто нам скажет это? The angel that is flying above the sky represents a satellite network. Ангел, который летающий небо, это указывает, это сеть спутника. That is the work of Angel TV. Это работа телеканала Angel TV. And together with the two witnesses will be a global company of prophetic people С этими две свидетели будет группа народ вокруг мира. Они будут как пророческие служения, они будут вести. where people will preach to their own people in their own language, in their different people groups and in different cultures. Они будут учить их народ, на своих языках и разных группах людей. I encourage you to get my book called The Last Days Company of Moses and Elijah. Я вдохновляю вас, чтобы вы приобрели мою книгу. Это называется «Компания последних дней. Пророк Моисей и Илии». You can go to our website and download that ebook for free against a free will donation. Вы можете скачать эту книгу бесплатно от нашего сайта. Если вы хотите делать пожертвования, можно сделать там. We will continue this study next week. Мы продолжим это учение в следующей неделе. God bless you all. Господь да благословит вас всех.